Дрыха. Дрыхулечка моя. На мягком любит спать, да? Вот даже если салфеточка какая-нибудь будет просто лежать, он ляжет именно на нее. Просто на покрывало не ляжет. Да? Да, да. Сладик мой. Сладенький мой мальчик. Спит, тепленький такой. Сладенький. Спи, спи, Людик. И закрываться не любит. Я иногда проветриваю, балкон открываю настежь, и дома прямо холодно становится. И вот он придет, видно, что замерз, я начинаю его закрывать пледом, он будет вырываться. Вот любит волю. Да, не любит. А есть кошки, которые под одеялами спят. Наш нет. Вот на одеялке, да, а под одеялком нет. Скажу, у меня есть шубка, мне достаточно. Да, Людечка? Сладенький мой котик. Ой, дрема одолела. Всем привет! Мы у мамы. Оля уже устала лакомиться. Сейчас будем обедать. Мама наготовила всего-всего. Я вам сейчас все покажу. Я привезла вино. Сегодня день рождения у нашего папки. Был бы, если бы он был живой. Его помянем. Ну и пообщаемся. Это Оля. Оля, давай вот сюда, а то тебя против света не видно. Да. Оля, ты подстриглась? Подстриглась. Ага. Но волосы под шапкой примялись. Ну, теперь шапка. Простите, я сегодня не камильфо. Ты всегда камильфо. Сейчас шапка решает, какой быть прическе. Да? Наступило время. Как хворост, Оль? Вкусненько. Мама сделала хворост по двум рецептам. Да, одна подружка один рецепт посоветовала, другая другой. Оля сейчас продегустирует и скажет, какой круче. Один с водкой, один на водке и на сметане, а второй, мам, на чем? На яйце. Просто яйцо, соль чуть-чуть. Тот повоздушнее, а этот поплотнее. Хотя на вкус вроде как одинаковое. Да. Смотрите, какие крендельки. Там всякие. Другие. Чаем будет вкусно. А вот это другие. А это мама. Это я, здравствуйте. Мама стол наготовила. Сегодня встретила в магазине женщину. Стою, фарш покупаю. Подходит женщина такая высокая, приятная, ну, моего, наверное, возраста. И говорит, а я вас узнала. Здравствуйте. Не скрыться никуда. Я, говорит, однажды случайно что-то зашла в ноутбук и увидела, вот как Лена там показывает, и увидела, и мне вы понравились, и теперь я все время смотрю. И, говорит, тут внука или кого-то она сказала, иди за хлебом, пока я посмотрю, а он, говорит, мне под дурака, я не знаю, где магазин. А я ему сказала, там, где церковь, и отправила, сама ноутбук смотреть стала. Оля, что ты про ногти хотела сказать? Нежнятинка. Нежнятинка. Сиреневые сделала, да? Красивые. А я голубые, тоже нежнятинка. Сначала синим накрасила, а потом решила, что сильно темно, и перекрасила в голубой. Ну хорошо, тебе сочетается с колье с твоим. Кто говорил, что не ношу украшения? Я ношу. Оля говорит, так тебе их нельзя носить, ты только надеваешь, у тебя их сразу выпрашивают, покупают. Поэтому, ну, браслетик иногда, сережки иногда. Ненадолго, я думаю, что Да. поносишь, и опять кто-нибудь выпросит. Ну, вот на мне вот такое украшение сегодня, голубое. Камешки Агат красивые. сапфирин, натуральный агат сапфирин. Королевна. Да. Давай, Оль, показывать, что мама нам наготовила. Капуста тушеная с грибами, с мясом. Котлетки, винегрет. Здесь что у нее? Творог. Без него никуда. Кальций должны есть, чтобы кости Там еще укреплялись. курица стоит. Батюшки, куда столько? И рыбки я привезла. А, вот давай рыбку Рыбку порежем. покушать. А это наш котофеич. А это наш котофеич маленький.
Тю-тю-тю. Что ты? Боишься меня уже? 5 бутылок разного привезла. Еще 3 у меня в холодильнике осталось, потому что подумала, если все привезу, то нам не выжить. Яблочная, малиновая, вишневая, клубничная и смородиновая. Вот, все такие разноцветные. Что ты мне принесла? Или просто поесть к нам пришла? Я ему рыбки, ему рыбочки. Скажи, рыбки мне принесла, а сами что, себе положили, а мне Он нет? уже объедый на 100 рядов. Он уж что только не съел тут до нас. Это нам остатки оставили. Да, остатки-то сладкие, однако. Давайте то Да, остыло уже. давайте. Руки не мою. С вишневой начнем. Вишневый? Ага. Ну давай, разливай. На Парю. черной смородине. Ага. Вино из черной смородины. Угу. По чуть-чуть Да, помаленьку, а то дегустировать. А то надегустируемся и еще. спеть не сможем. Мгм. Ну, давайте. Спасибо огромное за подарки такие домашние. Сейчас будем пробовать. Ой, крепкая. Да, Да? газики там какие-то есть еще. Сейчас нагазифицируемся. Ну, оно же бродило. Мгм. Да. Это откуда нам пришло такое вино? Тебе. Ну, нам. Нам, конечно. Так, из какого города-то? С Пятигорска, что ли? Нет. Забыла я. Ну, с юга. Потом, С потом. нашего юга. В общем. Такое кисло-сладенькое. И шипучечка. Да, и это с газами. Может, оно в тепле у меня стояло долго, я же посылку не открывала, поэтому оно Может быть. бродить начало. Ну, ничего. Хорошо пошло. Да. Ну, Что крепость следующее? чувствуется, да? Мгм. А если мы сейчас перемешаем все, нам плохо не будет? А я думаю, оно А как по бы... капельке на язычок. Так, давай сейчас еще посмотрим, это что? Яблоко. Яблочное. Это Малина. пробую малину. Малина. Ты сразу убирайте, а то как по Не, второму я кругу помню. пойдешь. Я помню. Вино из вишни. Вишневое. А это наливка. Клубника. Давай из клубники. Мгм. Тебе может салфеточку дать? Да зачем? Так. Ну, дернем. Воспитатель сказал. Курить не курим, Дёрнули. румку храпнем. Меня потом вычислят и уволят. Да, прямо. Что, воспитателей дома? увольняют. Увольняют, если где-то фотографии выставила в купальнике на пляже. Все. Ну, купальник это Ой, ну и купальник, а брать. это шутки Оля, просто. знаешь что, пусть... Глупости. Это вообще ужас. Да. Что за цензура? Что, и воспитатель не человек? Да. Ну, я считаю, это глупости вообще. Конечно. Ну, Кто давайте. нам запретит Да. напиться до поросячьего визга? Что я не человек, что ли? В жизни такого не было, что... Да, ну. Давайте глупости. пробовать. Ой, это сладкое-сладкое, да? Да, клубничка. Прям клубника сладенькая. Мгм. Кажется, пьют и не закусывают.
Мы же дегустируем. А как закусишь и все, и не определишь, что пил. Хорошая. Мгм. Вот это без газа, да? Да. Что-то как будто сюда еще пережжено чуть-чуть. Да, что-то сахар как будто немножечко. Мгм. Может, Да, для есть цвета, такое. может, для аромата. Да, я тоже почувствовала, что такая горчинка какая-то есть сладкая. Сладкая горчинка. Ну, приятно. Мгм. Да, тоже приятненькая. Ну, всё Мне есть? очень хочется яблочное Давай, попробовать. Давай, давай. Пока при памяти. Сразу попробую. А потом будем закусывать. Я закусила. Мне хочется все попробовать. Прям вот не терпится все попробовать. Так, что мы еще не пробовали? Из клубники пробовали. Из смородины. Из пробовала. малины не пробовали и из вишни не пробовали. Мгм. Ой, у меня прямо зажгло. Да. Горячо стало. Рецептик В будут грудях все жжет. просить. Да, рецептик будут просить. Домашнего Готовьтесь. вина. О, Ой, тогда... Пошло! чокаться уже стали, значит, хорошо пошло. Молча так дзынь-дзынь. Все уже окоселись. Весело Трёх стало. капель. Сначала чинно, благородно все начиналось. Потом чокаться стали, потому что началось. За нас! И за вас! Ой, кисленькое, да, какое? Яблочное, прям сухое. сухое вино. Только Да. хотела сказать. Нет в нем сладости, прям сухое вино, кисленькое. И немножко как брашка отдает. Брашка. Ну, оно уже бродило, наверное. Вот мне понравилось кисленькое такое. Ну, так сухое. Да, клубничное пока из всех было самое-самое сладкое, да? Так, сейчас из вишни будем. Может, эти убирать, которые Не, отдегустированные? мы же помним клубнику, черную смородину, яблочко попробовали уже, Нет, осталось, чтоб не мешали на столе. осталась малина и Вишня. вишня. Сейчас вишневая будем пробовать. Это сейчас какое? Вишню. Видишь? Мне кажется, малина тоже должна быть сладкая почему-то. Мгм. Да и вишня тоже. Давайте. Ну, давайте. Чокаться не буду. Не Ну, будем. ладно. Поприлично. Давайте, девчонки. Сладкое. Но тоже крепкое. Вот Да. вишневая тоже прям, Сильно крепкое. прям прямо. сильно крепкая, да. Прям вот даже сразу вот Мне здесь кажется, вот. тут это спирт добавлен. Или Думаешь? водка. Да. Ну, может быть. А мы потом спросим. Да, вот мы все согласились, что вишневая самая крепкая, прям сильно крепкая. Да? А, наверное, Мгм. что-то там есть добавленное. Но оно приятное. Хотя крепкое. Ноги-то сейчас как отнимутся. Обезножим. Ну, до кровати дотащу. Как бы у тебя у первой не отказали. Я крепкая. У нас котик, смотрите, какой. Не пейте. Не пейте. Закусывайте. Все, последняя бутылочка, 5-я. Но их было 8. 3 штуки еще у меня, так что дегустация когда-нибудь продолжится. Сейчас будем пробовать Из малиновое. Да, оно самое, наверное, будет терпкое, и оно самое темное. Видите? Бутылочки практически все целые, а мы сыты, пьяные уже. Для Да? здоровья. Да? Сейчас с малиной закончим, чтобы Чё, простуды не чокаться было. надо? Давайте, чтобы простуды не было. Здесь тоже газики есть. Ой, ну малины, Это вообще малины. прелесть. Мгм. Прям Аромат малина, какой. малина. Малиновый аромат. Малиновое вино. Ой, давай, Оля, еще по одной.
Малиновая. Малиновое самое вкусное, да? Оно крепкое, В терпкое меру. Ароматная. и ароматное. крепкое, Да. да. По чуть-чуть. Не полную. Да ну ты чё, Лена? Да, на шутит. Да ну ты чё, как будто я такая алкашка, если выпью больше, все, не остановлюсь. Я себе вот больше налила. Давайте ты! сравняемся. Хватит. Ну все. Девчонки, за здоровье ваше, мои зрители. Спасибо всем за то, что любите, за то, что смотрите За то, что поете. и кормите. Ну, давайте. Слушайте, ну обалденная. Да, Самое, малиновая. самое вот такое из Просто обалденная. Отличная. Как вино. мы прям его напоследочек-то Да, оставили. ты посмотри, да, самое вкусненькое такое. Они все вкусные, но малиновое, в нем всего в меру. И сладости, и кислинки, и градусов, всего-всего. То есть я бы не сказала, что оно прям сильно крепкое. Мгм. Ну, классное всё вино. убираю это. Да, все, мы убираем. А сейчас у нас чаепитие. Чаек вкусный. С жасмином, по-моему. Такой прям терпкий. С хворостом. Блинчики еще остались. Мы не доели. Виноград. Мама там еще черный моет. Винограды все купили. Мама купила, я принесла виноград. И Оля. А яблочки вот эти очень вкусные, краснодарские. Классные. Всем привет. Я в магазин кожи зашла. Магазин кожевенных изделий. Как-то так он называется. Все для шитья из кожи, молнии, кнопки, пряжки. Вот так с улицы написано. Меня сюда отправила Света за лентой двухсторонней, клейкой. Им для работы нужно. Потому что они в Израиле найти не могут. Ну вот сейчас я вам еще заодно покажу, что здесь есть. Посмотрите, сколько разной кожи. Смотрите, вот эта толстенькая такая. Прям вот классная кожа. И вот это потоньше, помягче. Смотрите, перфорированная, что ли? Бирюзовая. Ой, это тоненькая, какая вообще синяя. Лаковая. Смотрите, всех цветов. Баклажан, бежевая, рыжая. Ой, это вообще как перчаточки тонкая. Вот такая, беленькая. Серебристая, двухсторонняя. О, даже полосатая есть, представляете? Это кожа. Представляете, как покрашена? Натуральная кожа, полоску. Голубая, замша. В общем, смотрите, какой ассортимент богатый. Это я вам сейчас вот по верху пройду, потом еще низ покажу. Вот это какая вся сжатая. Смотрите. Классная, прям вот классная кожа. Такая клетчатая. У нас такой лазерная обработка блестящая немножко. Меха. Меха вот так вот сшиты кусочками. Такая, как камень змеевик расцветки. Интересно. Ой, яркая с этой стороны какая. Это под рептилию. Вот тут яркая, цветная. Смотрите, цвет какой. Лиловый, фуксия, розовый. Такой светло-светло-сиреневый, почти белый. Вот такая тоже под змеюку. Меха всякие. Ой, вот это толстенная, это для ремней, видимо. Вообще толстая. Смотрите, какая толстенная. Так, ну и вот по низу тоже меха.
Тут как дубленочка такая. Кучерявая. Представляете, сколько кожи? Всякой цветной. Сейчас я вам покажу, какие инструменты есть. Такую я ленту купила. Она еще есть сантиметровая и полмиллиметра. Я полмиллиметра. Ну, и всякие. Там инструменты всякие есть. Ну, там сейчас куртка лежит, я вам не могу показать. Пряжки всякие. И ткань подкладочная. А там дело в чем? В общем, кнопки здесь можно поставить. Вот такой магазинчик у нас есть. Классный. Спасибо. А магазинчик этот находится вот здесь, на Ленина, напротив церкви. Все, я все, что нужно, мне купила. А теперь можно домой ехать. Ленина. Сейчас идем на Мира. Это улица Ленина. Сейчас идем на Мира. Нет, мы идем не на Мира, мы идем на Маркса, но Мира нам нужно пересечь. Народу нет, опять скажете, где народ. Вы всегда удивляетесь, где народ. Я сама не знаю, где народ. Такой большой город, а народа нет. Работают люди. Сегодня понедельник. Это сейчас идем по улице 9 января. Здесь магазин классный. Дворцовые мелочи называется. Вот прямо он классный. Там и посуда красивая, и светильники, и вазы, цветы интерьерные. Там чего только нет. Мы с Олей как-то там были, но нам запретили там снимать, поэтому даже и пытаться не буду. Запретили, и все. Мы сильно и не настаивали. Сказали, не снимайте, мы закрыли камеру, да и все. Кому-то за счастье показать, что у них есть в магазине, а кто-то прям в тайне хранит. Хотя, конечно, запретить не могут. Сейчас вся информация открыта. А это вот Красноярская кондитерская фабрика. Вот на углу стоит такое одноэтажное здание Краскон, написано, это магазин, а за ней вот там Краскон, кирпичное здание, оно, по-моему, трехэтажное или двухэтажное. Это кондитерская фабрика. Здесь шоколад делают, конфетки, вафли. Красноярский краевой суд. Здесь летом фонтанчик работает. Ну, здание без изменений стоит уже много лет. Мы вот с детьми еще были. Оно было... Ну, может, его маленечко отремонтировали, отреставрировали, но фасад не поменялся. Тот же скромный фонтанчик здесь. Хотя здесь всегда чисто. Чисто, аккуратненько. Это проспект Мира. Ну, людей немножко вам покажу. Ходят, живы. Гостиница Октябрьская. Вот Краскон. У нас сегодня минус 16. Представляете?
Прям холодно, у меня руки замерзли. Хотя перчатки есть, и сейчас надену. Просто в магазин заходила. Так и без перчаток пока. Это даже не снег, а вот как иней выпал с утра. Мне кажется, это не снег. Снега я не видела. Хотя, может, пока он шел, я спала. Ну так. Морозненько. Морозненько сегодня. Прям настоящая уже зима. Щеки мерзнут, руки мерзнут. Все голое, серое, а трава еще зеленая, представляете? Пыжится. Хочет еще маленечко пожить. Борется. Так, вот это улица Маркса будет. 3 большие параллельные улицы. Маркса, Мира и Ленина. А там дальше, возле Енисея, улица Дубровинского. Это 4-я улица. Сейчас эту улицу вам немножечко покажу. Народу нет, да? Нет народу. Где народ? Ну, автобусы вот идут. Пока пустые. Так можно присесть. Я сейчас сидела практически в пустом автобусе, ехала. С утра народу много, а уже днем свободно. Дубак сегодня. Просто дубак. Ветер такой ледяной вообще. Холод.